Печь, камин, Сиван. Установили. Метр трубы 2 миллиметра, дальше сэндвич. Вчера первый раз топили, дыма было много, обгорала краска. Но вроде сегодня нет. Топил обрезками досок, стекло сильно закоптилось. Ну, потому что задвижки все закрыл. Решил топить, пробовать брикетами. Задвижки, в принципе, работают, регулируют. Нижняя вообще закрыта была, сейчас закрыл подачу на стекло. Все работает. Даже сейчас еще попробую на трубе закрыть. Получается вот так. Надеюсь, будет долго гореть.